Nidhasa Jnananjana Salakaya Chaksurumi Nidhitaneena Tasmai Sri Gurave Namaha Abhiributo Sakaruna Rupanuga Pravaro Do Sikhe Sabha Priyo Bhaje Vancha Kalpata Rupascha Kripa Sindhu Bhaye Vacha Patitanan Pavanebho Vaisnavebho Namo Namaha Namo Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurathise Namaha Kanaka Jalada Gatrau Nilasanab janetrau Mrigamadabarabhalau Malati kundamalau Taralatarunabesau Nilapitambadesau Smaranibhita nikunje Radhika krishna chandrau Adevika bhargad gadayad vacha Yache nipatta bhubi Dandavata udubhatarti Asya prasadam avutasya janasya kritva Gandharvike nijagane Gananang vidhehi Aṅga samali machchaka viravito mandi kritendi varam Jadran jagudaro chisang vidadhatam pattambara sasriya Vrindaranna nivasinam idilasaddhama viramodaram Radhaskanda Nivesita Chalabhujam Dhayem Damodaram Bhakta Vihina Aparadha Lakshai Chittascha Kamati Taranga Madhe Kripamaitvam Saranam Prapanna Vrinde Namaste Charanaravindam Vrinde Namaste Charanaravindam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasati Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare First of all, I pay my humble obeisances unto the lotus feet of my Paramaradha Gurupad Padma Om Krishnupad Paramahansa Swami Astotara Sata Sri Srimad Bhaktivedanta Srila Vaman Goswami Maharaj And Om Vishnupad Paramahansa Swami Astotara Sata Sri Srimad Bhaktivedanta Srila Narayan Goswami Maharaj. I pay my humble obeisances and the lotus feet of my spiritual grandsire Nityalila Pravishnam Vishnupad Sri Srimad Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj and Nityalila Pravishnam Vishnupad Sri Srimad Bhaktivedanta Swami Maharaj. I convey my dandavat pranam, all Vaishnavas and Vaishnavi assembled here, headed by Sripad Vishnudevata Maharaj and Sadhu Maharaj.
Прежде всего, я склоняюсь в смиренных посетительных поклонах перед лотосными цветами моего Парамарадья Гурупада Патмы. Ом Вишнупад Парамахамса с вами, Астотра Сата Шишимад Бхактивиданта Вамана Госвами Мараджа. И Ом Вишнупад Парамахамса с вами, Астотра Сата Шишимад Бхактивиданта Нараяна Госвами Мараджа. Также склоняюсь в таких же смиренных посетительных поклонах перед лотосными цветами моих духовных предшественников. Нитилила Правишна Вишнупада Стотра Сата Шишимат Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Мараджа. Нитилила Правишна Вишнупада Стотра Сата Шишимат Бхакти Винанда Свами Мараджа. Также всех собравшихся вайшнавов и вайшнави во главе с Тридани Саньяси, Шрипати Вишнудайвата Мараджа, Саду Мараджа. Yesterday, вчера, we are discussing мы обсуждали, what Krishna want can do, Кришна может осуществить, что пожелает, потому что он своим Бхагаван. My spiritual grandsire, мой духовный предшественник, Свами Махарадж, told the Western country, сказал, that Krishna is Swayam Bhagavan, Supreme Personality Godhead. Во всех странах мира о том, что Кришна Свайам Бхагаван, Верховная Божественная Личность. That is what Krishna wants, he can do, none can stop him. Кришна может сделать все, что пожелает, и никто не в силах остановить его. And Srila Gurudev, when he started traveling, he told, I came to tell you that you have to forget Krishna is Swayam Bhagavan. Что вы должны забыть о том, что Кришна Свайам Бхагаван, сам Верховный Господь. When Krishna is Swayam Bhagavan, we have to forget Krishna is Swayam Bhagavan, that Krishna completely controlled by His devotees' love. Забудем о том, что Кришна Свайам Бхагаван, Кришна полностью будет подвластен любви своих преданных. You know that Pandavas and Kauravas, they play dice game. Кауравы однажды играли в кости. Dice game. By that, Pandavas defeated by Kauravas. И Кауравы победили Пандавов. И условие игры было следующим. Have to go for exile 12 years. Они должны были отправиться на 12 лет. И 13-й год они должны были провести инкогнито. In 13th years, if they find him out, they have to go again 12 years for exile. И если в 13-й год их бы обнаружили, им пришлось бы отправиться в ссылку еще на 12 лет. All Kauravas was very wicked-minded. Все Кауравы, то есть Кауравы предложил Гурудеву. Кауравы были очень изворотливыми. They thought after 12 years exile, they must find them out and send them again exile. Then they never come back to take charge of their house. Чтобы их обнаружили на 13-й год и чтобы они отправились в ссылку на 12 новых лет, чтобы они никогда не получили царство. But in 13 years they could not find him. Now they want their kingdom back. И на 13-й год никому их не удалось найти, поэтому они хотели получить свое царство обратно. So Krishna went there for compromise. Кришна отправился туда, чтобы for compromise. So when Krishna was going, because Krishna is Swayam Bhagavan, what he wants is must happen. Кришна отправился туда, чтобы уладить дела, и Кришна Свайам Бхагаван, и невозможно это спрятать. Draupadi told, "Oh, Sakhe." Draupadi сказала, "О, Сакхе, what you want, you can do. Ты можешь сделать все, что пожелаешь. But I have promised. Но я пообещала. When the wicked Duryodhan want to make me disturb, want to put on his thigh. Когда злокозненный Дурьотхана хотел чинить мне препятствия. I promise. Я пообещала. That somebody must break his thigh. Когда он начал бить себя по бедру, желая, чтобы я села ему на колено, то я пожелала, чтобы кто-то разбил ему это бедро. And his brother Dushasan was stretching my cloth and want to make me naked and put his brother's lap. Тянул меня за сари, и он хотел раздеть меня на глазах у всех, и он хотел, чтобы я села на колено его брата, ее брату. So I promised that somebody take off Dushasan's arms and that blood I put my hair, then I make bread. Otherwise, my hair will be open forever. Я зареклась. Я хочу, чтобы кто-то вырвал руки Дукшасане и этой кровью я омыла себе волосы и заплела их.
И иначе это оскорбление не будет искуплено никак. Then Draupadi told to Krishna, "O Sakya, what will be my promise? O Sakya, my ear will be always open. Что ты пообещал? Неужели мои волосы никогда не будут окроплены этой кровью, то есть не будут распущены?" And told, "Draupadi, не волнуйся. I remember, I know your promise." So your promise must be fulfilled. Я помню, что обещал тебе, поэтому это наверняка будет выполнено. When Krishna went to Duryodhana's royal palace, когда Кришна отправился в королевский царский дворец Дурьотхана, and Krishna demanded half kingdom of Hastinapur, пол царства Хастинапура. Duryodhana told, "No, no way, we will give kingdom to the Pandavas." Нет, нет, ни при каких обстоятельствах мы не дадим царство Пандавам. Krishna told, "No, according to law, we must have to give them half of kingdom." Вы должны дать им полцарства. Actually, the owner of the whole kingdom still he must have to give 50% of the kingdom. На самом деле это долг каждого правителя дать. To give whom? To Pandavas. Дать Пандаву полцарства. Его обязанность такова. Krishna requesting Duryodhana again and again, but Duryodhana denies advice. Duryodhana все отказывал. Then Krishna told, "Listen. Затем Кришна сказал, послушай. I can give some proposal. If you will agree, дать какое-то then предложение. My proposal, Pandav, never be rejected. С ним, то тогда Пандава никогда не отвергнут моего предложения. Look, there are five Pandavas, Draupadi and Kunti. Смотри, total there are seven. Драупади и Кунти, всего их семь. I am requesting you give five villages for five brothers, then they will be satisfied. Дай каждому из братьев по деревне, всего пять деревень, каждый из них будет доволен. Then Duryodhana told, "No datapam, sucha grey medini yatha. What to say about five villages? Not even one village, not even the tip of needle. How much Africa I will not donate to them?" Деревня, даже одной деревне, даже кончик пальца я им не дам. Then Krishna is coming back. Тогда Кришна. Duryodhana want to feed him and want to make him покормить. Under his control. Он хотел подчинить его своей воле. Krishna told, "No, I cannot take eat anything here." Нет, я ничего не могу здесь принимать. Duryodhana told, "Why not?" Duryodhana сказал, почему? Krishna told, "Listen." Krishna сказал, послушай. Anyone can eat anywhere for three reasons. Любой может принимать пищу в каком-то месте по трем причинам. The first reason. Первое. But what purpose I came, my purpose has not served yet, so I am not allowed to take. So not to take. Yeah. Yeah. Three reasons not to take. Yeah. Why three reasons? То есть по трем причинам можно не принимать пищу, если пришел в какое-то место. Первая причина – это если еще не осуществлена цель моего прихода, поэтому я не буду есть. That Krishna telling first reason. И Кришна сказал, первая причина. That I came for compromise, give at least five village to them. You refused, so. Чтобы. My purpose had not served, so I got attacked. Деревень. И еще моя цель прихода не осуществилась, поэтому я не могу в связи с этим принимать пищу в твоем доме. Then Krishna told second reason. Кришна сказал, вторая причина. Purpose had been served or not. Выполнила цель или нет? But if there is intimacy between you and myself, then I can take. Между нами есть близость, тогда я могу принять пищу с твоих рук. But there is no intimacy between yourself and myself. Между нами. Duryodhana told, "Why not? My daughter married your son." Почему бы и нет? Моя дочь замужем за твоего сына. Krishna, it is true. Krishna, your daughter married to my son, but твоя дочь замужем за моего сына. Maintain any intimacy between myself and yourself. Между нами нет никакой близости. Able to take prasad here. Поэтому я отказываюсь принимать здесь прасад. Third reason Krishna gave. Третья причина, которую Krishna told, "Атмарам, Аптакама." Атмарам, Аптакама. My all desire has been fulfilled. Все мои желания исполнены. I have no desire. У меня нет никаких желаний. I am beyond appetite and hunger. Я нахожусь за пределами аппетита. So I cannot take. Поэтому я ничего не приму. There are three reasons why we can eat or not. Это три причины, по которым мы можем принимать прасад в каком-то месте, и они относятся ко всем. Then Krishna was coming back.
Кришна отправился домой, хотел отправиться домой на Дурьотху, но сказал своему войску, арестуйте его и посадите в темницу. That Krishna saw his universal form. Кришна показал свой вселенский образ. Seeing Krishna's universal form. Видя вселенского образа Кришны. All became very scared. Все очень перепугались. Grandfather Bhishma told. Дед Бхишма сказал. Oh Duryodhana, what are you going to do? О, Дурьотхана, что ты теперь будешь делать? Stop your nonsense activity, otherwise остановись эти глупости, потому что весь мир тогда, всему миру просто придет конец. Devastation coming in mature time. Это уничтожение раньше положенного срока. So here Krishna wants to. What he wants can do. Показано, что Кришна может сделать все, что захочет. But due to control by devotee's love. Так как он во власти любви своих преданных. Compromise not took place. Не получилось этого договора с Дурьотханой. Now Mahabharata battle is. Итак, almost has started. Битва при Курукшетре уже почти началась. Then there is a rule, certain rule at India at that time. Второй закон, который был тогда в силе в Индии. Suppose I have too much love between myself. Следующим, допустим, у нас с Саду Махараджем большая взаимная любовь. But my opponent party is going to him first, then he have to battle on behalf of him, not on behalf of me. On behalf of my enemy. If there is a battle. Yeah. You are not in enemy to me, yeah. But your opposing party meets with you first, then you have to take this side and fight against me. Допустим, если какой-то враг приходит и... Да, если враг приходит и захватывает, допустим, Саду Махараджа, то он должен сражаться на их стороне против меня. This is the rule. Yes. Это закон, который существует в Индии. До сих пор это закон? No, this Kali-yuga, this rule has been changed. В Кали-юге закон изменен. Kali-yuga might is right. Might is right. В Кали-юге сила всегда побеждает. So, another rule. Другое правило. Suppose. Допустим. Both myself and my enemy went to meet someone. То есть и я, и мой враг отправились кого-то встретить. To whom I want to invite. Я хочу that person, эту личность пригласить. He'll seem to whom first have to be their side. И кого эта личность выберет первым из этих двух сторон, тем надлежит приглашать. Suppose, допустим, myself and Vishnudevata Maharaja went to Sadhu Maharaja. Пошли к Саду Махараджу в гости. But to whom Sadhu Maharaja will see, either myself or Vishnudevata Maharaja have to go his, their side. Но кого первым встретит Саду Махарадж, тот должен будет пойти к нему. Shakuni, maternal uncle of Duryodhan, told to Duryodhan, go and invite Krishna to be in your side. Кришне и пригласи его к себе. So Duryodhana is very puffed up because Bhishma Pitamaha, Karna, Dronacharya in his side. Шурливым, потому что Бхишма Питамаха и Дрона были на его стороне. Any one of them can win the battle. Любой из них мог победить в битве. What happened? Что произошло? Duryodhana went to Dwarka to meet with Krishna. Чтобы встретиться с Кришной. And Krishna was sleeping. Кришна спал. Krishna actually went waiting when Arjuna will come. Then I woke up. Арджуна, и тогда он готов был проснуться. If someone is sleeping, если кто-то спит, is it to wake him up? Легко его пробудить. But if someone Но not sleeping, pretending for sleeping, very hard to wake him up. Притворяется, что спит, очень трудно его пробудить. So Krishna was not sleeping, was pretending for sleeping. Поэтому Кришна не спал, он притворялся. Duryodhana can wake him up, going there. Как Duryodhana, они было разбудить его, когда он пришел туда. When Duryodhana entered Krishna's bedroom, вошел в спальню Кришна, Krishna was sleeping on his bed. Кришна спал на кровати. Both sides, towards his feet and towards his head. There was sofa to sit. For sitting. С обеих сторон, со стороны изголовья, со стороны сумо, были
дивана, на котором можно было сесть. When you have entered in, когда Дурьотхана вошел в комнату, that, oh my goodness, подумал, Боже праведный, Krishna is sleeping. Кришна спит. Where I will sit? If I sit, где же мне сесть? Если мне сесть на кушетку возле его ног, you have to listen first me, you not translate simultaneously. Duryodhan thought, if I sit towards his feet, this is prestige hamper for me. Better I can sit towards his head side. То есть Дурьотхана сказал, если я сяду возле его стоп, это повредит моему престижу, поэтому лучше я сяду возле его изголовья. But if somebody is sleeping, when he woke up, then he looked towards his feet, not towards his back. Если кто-то просыпается, то ты сперва смотришь на стопы, а не на голову, не на переднюю часть. Then when Arjuna came, когда вошел Арджуна, Arjuna told, Боже мой, сказал, Боже мой, что ж такое? What shall I do? Arjuna didn't come in. Делать? Дурьотхана вошел сюда. Arjuna sit towards his feet. Арджуна сел возле стоп Кришны. After 3 minutes, Krishna woke up. Oh! Через несколько минут Кришна начал просыпаться, подтягиваться. О, Арджуна, you have come, Arjuna, you have come and embrace Arjuna. Ты пришел, он обнял Арджуна. Дурьотхана сказал, О, Кришна, I came before Arjuna. Я пришел перед Арджуной. Кришна начал поворачиваться в сторону Дурьотхана. Thank you. Ну, спасибо. What you have come? За то, что пришел. Then Duryodhan came in front of Krishna. Duryodhan подошел перед Кришной и встал. О, Кришна, please listen. О, Кришна, now, пожалуйста, послушай. Mahabharat battle going to start. Сейчас начнется битва. Поэтому he'll fight on behalf of me. Я хочу, чтобы ты сражался на моей стороне. Then Krishna replied, listen. Кришна ответил, послушай. In one side will be myself, but I will not fight and not took any weapon. С одной стороны буду я, вот, но я не возьму в руки оружие, не буду сражаться ни на чьей стороне. Other side, my all armies, four type of armies will be another side, and they will стороны, fight. Будет все мои армии четырех видов, они будут сражаться. Four types armies are called Padatik, who will walk and fight, some are riding on horse, some are riding on chariot, some are riding on elephant. Воины на колесницах и воины на слонах. To whom you want, to me or my army? Кого ты хочешь, меня или моя армия ты хочешь? Дурьотхана подумал. Why I'll take Krishna? О, почему мне Кришну I need who can fight for зачем? Me. Мне нужно войско, чтобы оно сражалось на моей стороне. And at that time, the army of Dwaraka was unconquerable in the whole world. Армия Двараки была непобедима во всех мирах, во всем мире. Если я возьму Кришну, мне нужно будет его кормить, содержать, накладно. And not only that, и не только это. My daughter married with his son. Моя дочь замуж за его сыном. Every day I have to change menu of his каждый meal. День я должен буду давать ему новое меню. Like in Russia only cabbage, potato, and в России meat. Только картошка, капуста и свекла. Картошка, капуста и свекла. Гречка. But Krishna had to change menu always. But Krishna всегда должен был менять меню. Not only that, I focus on the battlefield or focus on Krishna. Я буду концентрироваться на битве или на Кришне. I have to entertain him, have to take him for sightseeing here and there. Должен буду его развлекать, ему постоянно показывать окрестности, вот смотри, тут то. And moreover, he will not fight at all. И более того, он вообще не сражаться не будет, так что толку? Then how I can win the battle? Как же мне тогда выиграть сражение? Then Duryodhan not telling, I will not take you. Duryodhan сказал, нет, я не возьму тебя. Oh Krishna, Arjuna is my younger brother. О, Кришна, Арджуна мой младший брат. I have so much love for Arjuna. У меня столько любви к нему. I know if I take you, then Arjuna's heart will break. Если я тебя возьму, то сердце Арджуны разобьется. I don't want to make my younger brother unhappy. Я не хочу, чтобы мой младший брат был несчастлив. So better you can give your army to me, I'll be happy with your army. Дай мне свою армию, я буду счастлив с этой армией. Krishna told, so be it. Да будет так.
Then Duryodhana walk out from there. Вышел оттуда. And Arjuna told, Arjuna сказал, О Кришна, if Duryodhana supposed to take you his side, then I can immediate suicide, commit suicide with my bow and arrow. Стороны, я просто бы взял лук и стрелы и выстрелил бы в себя. I don't want anybody has to fight on behalf of me. Чтобы никто на моей стороне не сражался. By a causeless mercy, I am much heavier than whole world of others. Я так сильнее, как тяжелее, чем весь мир. Only he have to control my mind. He have to my chariot or my mind. Должен вести колесницу моего ума. So Krishna is bhakta vatsa. Итак, Кришна это бхакта ватсала. Поэтому он принял сторону Арджуны. Now war battle going on. И так началась битва в Курукшетре. Спустя 3 или 4 дня Дурьотхана сказал деду Бишме, О, you are already fighting on behalf of me, but you want ты уже сражаешься на моей стороне, но ты хочешь, чтобы пандавы победили. Even you could not kill any Pandav yet. Ты даже не можешь убить ни одного из пандавов. You want, I ruin. Если хочешь, then я положу конец. А Бишма сказал, не беспокойся. Tonight you can bring your wife Bhanumati. Вечером ты можешь привести свою жену. I will give her blessing. Я дам ей благословение. And that his husband means you will be victorious. Я дам ей благословение, чтобы ее муж в тебя спустил победа, и тогда все будет все успокоиться. So then okay, no problem. I'll bring Bhanumati tonight. Я приведу Бханумати сегодня вечером. Then what happened? И что произошло дальше? If from evening heavy sorrow rain and storm, вечером начался большой дождь, началась буря, никто не мог выйти. In the meantime, тем временем Кришна came with chariot. Кришна приехал на колеснице и сказал Драупаде: О Драупаде, please come with me. Пожалуйста, поедем со мной. Where to go? Куда? Don't worry, what I am telling you. Не волнуйся, просто слушай, что я говорю. Draupadi came and Draupadi вышла. Krishna told, и Кришна сказал, I will take you to camp of grandfather Bhishma. Заберу тебя в лагерь Бишмы. He is meditating. И он. And when you enter there, cover your face completely. Полностью покрой свое лицо вуалью. Like this. Вот так. Grandfather Bhishma will not see who are you. Бишма не заметит, кто ты такая. And going there to pranam to grandfather Bhishma and be silent. Предложи деду Бишме пранам и просто молчи. And when he give his blessings, then you can open your face and start smiling. Можешь открыть лицо и улыбнуться. In other hand, с другой стороны, Duryodhana told to his wife Bhanumati. Сказал жене Бханумати, О Бханумати, heavy sorrow, rain and storm. Проливной дождь. Как можно выйти из дома в такую погоду? Бишма Питамаха все равно на нашей стороне. Уж лучше пойдем к нему с благословениями завтра. So Draupadi entered Bhishma-pitamaha's room, вошла в комнату Бхишма-питамахи, склонилась к панаме и закрыла вуалью лицо и молчала. When Bhishma-pitamaha's meditation broken, прервала свою медитацию. And Bhishma told, Oh, сказал, your husband will be victorious in Mahabharata battle. None can defeat him. Твой муж будет победоносен. Потому что выступает победа в битве при Курукшетре в течение 2 лет, никто не сможет его одолеть. And your fortune will be unbreakable. И твоя удача будет непрестанной. Your husband must be victorious, must be victorious, must be victorious. Твоему мужу будет сопутствовать победа, будет сопутствовать победа, будет сопутствовать победа. Драупаде. Her face was covered. Then it was закрытым лицом. And began to laugh. И из-под вуали она рассмеялась. Бишма сказал, Драупади. Кто-то смеется, по-моему, Драупади. Then Бишма told, Драупади, you are here. Драупади, ты здесь? Who brought you? Кто тебя привел? Must be that black fellow. Должно быть этот черномазый. Where is he? Откуда, где он? Then Draupadi told, Драупади. That side, outside. Показала на другую сторону.
Bhishma came Bhishma and did pranam to Krishna, bringing him inside. Склонился в пранам перед Кришной, пригласил его вовнутрь. О Прабху, о Прабху, you are Bhakta Vatsal. Ты Bhakta Vatsal. And Pandavas are your very near and dear most Bhakta. Пандавы твои дорогие, дрожайшие Бхакты. Although I want Duryodhan, несмотря на то, что я хотел дать благословение Дурьотхане, it is not possible. Это невозможно. So you, Pandavas must be victorious, none can change this. Пандавы должны им должно спутствовать победа, никто их не будет в силах одолеть. Because this is your desire. Потому что это твое желание. So Krishna is supreme Godhead, his desire. Pandavas will be winner. Желание было таким, чтобы победили Пандавы. And same time, Krishna is Bhakta Vatsal. Кришна Бхакта Ватсал. So he took side of Pandavas. Он встал на сторону Пандавов. What I discussed yesterday, in lack of time, I should not complete this point. Мне удалось закончить из-за недостатка времени, поэтому история прервалась. Now I'm giving сейчас one small pastime of Braj. Я хочу рассказать небольшую историю из Враджа. All gopis are fair skin and Krishna is black is color. Все гопи белый цвет, светлый цвет тела, а у Кришны темный. Krishna always want to mix with gopis. Gopis, no. Всегда хочет встречаться с гопи, но гопи говорит, нет. You are black, inside black, outside black. И снутри, и снаружи. You are cheater, pretender, double cheat, we don't want to mix with you. Ты притворщик, ты развратник, мы не хотим с тобой ничего иметь общего. Then gopi told, oh Krishna, if you speak something true, then we will mix with you again. Хотя бы что-то истинное. If you speak true, then we'll be with you again. Тогда мы снова с тобой будем вместе. Then we'll, okay, what you want to ask? Хорошо, а чего хотите, что вы хотите спросить? Then Gopi told. Gopi сказали. Tu sach batana, tera rang kala kyo, kala ho karke, jag se nirala kyo. सच बता काना तेरा रंग काला क्यों काला हो करके जग से निराला क्यों गोपी सर आस्किंग गोपी सर ओ कृष्णा और इन बॉडीली कॉम्प्लेक्शन इज ब्लैक ты черномасый, ты темный. And being black, why you are very unique in whole world? И хотя ты темный, в чем твоя уникальность? Почему весь мир тебя знает? Why whole world love you so much? Почему весь мир тебя так любит? You have to speak the truth. Скажи-ка нам правду. Well, okay, no problem. Сказал, хорошо. Krishna told, listen. Кришна сказал, послушайте. I born in black fortnight. Я родился в midnight. Темную половину месяца, в полночь. Actually, other than Krishna, any incarnation of God, they never appear in midnight. Никогда не появляются в полночь. Lord Ramchandra, Господь Рамачандра появился в полдень. Чайтанья Махапрабху, evening time. Вечером. Варахадев. Варахадев. In morning time, утром, Нисимхадев, evening time, like Chaitanya Mahaprabhu, как и Чайтанья Махапрабху, Баладев Прабху, midday, Дандават Анкалджи, Дандават Дедушка, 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 мене дату, Дедушка, мене чача. Дядюшка, дедушка, дефенсор. Дядюшка. Бабушка, мисс дадушка. Бабушка, мисс бабушка. Он ли бабушка? Гранни. Грандфадер, дедушка. Бабушка, дадушка. Грандмадер. So, and all incarnation. Все воплощения. Even Advaita Acharya Prabhu midday. Advaita Acharya Prabhu тоже пришел в полдень. And all their potency. И вся их энергия. Like Radhika Devi early morning.
шахте, Кадыка Деви, перед полуднем. Вишнуприя Деви, Лакшмия Деви, в полдень. So all incarnations and their potency. Before evening. Все шахте, на всех этих воплощениях пришли до вечера, вечером или до вечера. Only Sri Chaitanya Mahaprabhu and Vishnu Devi evening time. И Vishnu Devi пришли вечером. So Krishna told, I born in Blackpot night. Да, я родился в полночь в темную половину месяца. So Blackpot more darker than Whitefoot night. Темная половина месяца темнее, чем в светлую. And moreover, помимо того, когда night is going midnight, then it become more darker and darker. Переваливается полночь, за полночь становится еще темнее. So Krishna told, и Кришна сказал, I born in midnight, so I became black. Because my color is black, so my body complexion became black. Потому что ночью темно, вот я и темный. His gopis are asking, they are not satisfied with this answer. Again they are asking, ответы, они спрашивают опять. Tu sachin batakana, tera rang kala kyo, kala ho karke, jag se nirala kyo. Tu sachin batakana, tera rang kala kyo, kala ho karke, jag se nirala kyo. Кришна сказал, послушайте. Because my mother make me drink the milk of black cows. Моя мама меня поила молоком черных коров. Actually, black cows milk more sweeter than other cows. Черных коров слаще, чем коров других цветов. Krishna told that my mother always giving milk of black cows. Молоко черных коров. So due to drinking black cow's milk, I became black. Поэтому сам стал черным. Gopi is not happy. И Гопи все равно это не радовался. Нет, Кришна, большой обманщик. You became sweet also? Ты стал сладким тоже? Yes, sure. Да, да, конечно. So again, Gopi is asking. Вновь Гопи задали вопрос. Tu sachi batakana, tera rang kala kyo. Kala ho karke, jag se nirala kyo. Sachi batakana, tera rang kala kyo. Kala ho karke, jag se nirala kyo. Oh Krishna, why your black is complex? Почему ты такой черномазый? And being black? Why all who are like you so much? Ты хотел быть черный, весь мир тебя любит. Почему? Listen. Послушай. Happened, вот что случилось. When I was small baby, когда я был маленьким ребенком, I was sucking my mother's breast. Сосал грудь мамы. And I saw universal form inside my mouth. Она увидела у меня в ротике весь вселенский образ. My mother saw universal form inside my mouth. Увидела космическое проявление у меня во рту. All universe, even my mother saw inside my mouth. Даже себя она увидела себя. Heart cell, my father, my whole body, and myself, and all my yard. Весь наш род и меня самого и дал краю всех. And my mother began to tremble. Мама начала трястись от страха. What happened? Что ж произошло? Maybe ghost possessed me. Может быть, какой-то дух вошел в меня. So my mother not giving me breast milk anymore. Поэтому мама меня больше не кормит. Then he called my father. И позвал папу. My father called all brahmins. Позвал папу, папа созвал всех брахманов в раджу. And the brahmins told. И брахманы сказали. Bring the cow dung and cow urine of black cows. Коровий навоз и мочу черных коров. And have to bring one black cow. И одну черную корову приведите. So brahmins make paste black cow dung and cow urine. Смешали коровий навоз и мочу. And smear my whole body. И помазали всего меня. And the tail of black cow and doing some mantra. Черным хвостом черной коровы они окропляли меня и произносили мантры. So due to this, the black cow's urine and black cow's cow dung and black cow's tail, so I became black.
помазали смесью из коровьей мочи, коровьей мочи, навоза и мочи черной коровы, я стал черным здесь. Still Gopi not happy. И все равно Гопи не стал. Still they're asking. Не были счастливы. Спрашивают дальше. Кришна говорит правду, не обманывай нас. Why you so black? Почему ты такой черномазый? Кришна, listen. Кришна, вы послушайте. In broad, the color of Jamuna's water is blackish. Ямуна темноватая. And my father used to take me every day. И отец каждый день меня приводит к Ямуне, я принимаю. Taking bath Jamuna every day, I became black. Каждый день я умываюсь в Ямуне, вот я стал черным. Gopis told Kana, Kana, you are liar and cheater. Ты обманщик, ты лжец. We are taking bath in Jamuna also. We are not became black. Why you became black? Почернели, а ты почему почернели? Then Krishna told, you are taking bath for a few minutes. Ну, потом всего несколько минут. And I am taking bath every day few hours. Каждый день по несколько часов не выхожу из Ямуны. So I became black. Поэтому я почернел. Still Gopi not happy. Again they are asking. Все равно недовольны, спрашивают еще. Oh, Krishna, speak true. О, Кришна, говори правду. Tu sache bata kana, tera kana, kana ho kare, jab se kana. О, Кришна, говори правду. Being black is complexion, why you are so favorite for whole world? Такой черномазый, почему весь мир тебя так любит? Listen to listen. Кришна, послушайте. I jump in Kaliya Vrat, the lake of Kaliya. Прыгнул в залость, где сидел Калия, Калия Врат, змей Калия. Kaliya's color is black. Калия весь черный. And Kaliya took me inside his coil. И Калия меня опутал своими кольцами, кольцами своих голов. So I became black. И я тоже почернел. Krishna told, Kaliya karame kala, so main kala. Кришна сказал, я прыгнул в эту заводь, где Калия, и color is black, Калия весь черный, Калия, the Калия color water is completely dark black, вода стала совершенно черной, я тоже почернел, Гопи стал недоволен. Кришна говорит правду, в чем причина, что ты такой черномазый? Кришна сказал, послушайте. I am going for cow grazing. Я отправляюсь пасти коров. And my mother gave me black blanket. И мама мне всегда дает черное покрывало. To protect me for storm and for cold. Защитить меня от колючек и холода. Every day I'm covering black blanket. Каждый день я раскрываю это покрывало на землю, вот и почернел. Gopi don't know. This is not true. Нет, это неправда. Then Gopi asking again. Gopi задает новый вопрос. О, Кана, говори правду. Кришна сказал, я точно правду сказал. Will you believe? Вы поверите? Да. Then Krishna сказал, послушайте. All over the world. Во всем мире. Oh, Gopis, you like me so much. О, Гопи, вы любите меня больше всех.
And you embracing me every day. Вы меня каждый день обнимаете. Well, no, we don't like you to touch. Нет, мы не хотим. Why do I embrace you? Это мне неприятен. Почему вы меня должны обнимать? Кришна, послушайте. You taking myself through your eyes. Вы пропускаете меня через свои черные глаза. И все время меня обнимаете внутри, в своем сердце. So, people of your eyes are black. Зрачки ваших глаз черные. Top of that you are putting thorium in kajal every day. И также вы черным кажалом украшаете свои глаза каждый день. So color of kajal, the thorium is black. Цвет этой черной туши, этого каджула, черный. And people of your eyes also black. И ваши зрачки тоже черные. So you have double black in your eyes. Поэтому у вас черные глаза вдвойне. So I am black. Поэтому я тоже черный. Then all began to clap and laugh. Да, все стали аплодировать. Спрошу вас однажды, почему Кришна темный цвет должен быть неправильно. Сейчас время уже почти закончилось. Если у вас есть вопросы, то представьте, тут игра слов question, mention, а если сомнения, то поделитесь. Так гопи согласились с этим? Почему гопи согласились с этим? Because gopis are always embracing Krishna. Потому что гопи всегда обнимают Кришну, поэтому с этим предложением согласились. Они не хотели сперва признаться. Да, но действительно, они через глаза принимают Кришну в сердце, обнимают, и она поэтому пришла согласиться. Да, но все равно гопи никогда не согласятся, что с этим, что это делают. Нет, они признают, но некоторые гопи не признают, потому что она пробует. Мадхава Махарадж говорит, некоторые признают, некоторые не признают. Чача-кам! Эй, дядюшка, давай сюда. Дядюшка-кам! Дядюшка. Дядюшка из Даду. Дядюшка. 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 Я папучка. Папочка. Any question, please? Вопросы? Later is better than never. Товарищ, как зовут? Отул. Джай Гурудев. Объясните, пожалуйста, разницу титул Шри Пад и Шри Пад. Could you please explain the difference between the titles Шри Пад and Шри Пад? Шри Пад and Шри Пад. I am asking my папушка to answer this. Я своего папочку спрашиваю. Свой дядюшка. Микрофон что-то дать, пожалуйста. Because when somebody came late, have to give late fine. So he came late, so he had to answer. Потому что если кто-то ответил, то нужно его на это, ну, дать ему наряд, поэтому я сразу даю ему. Шриман. Шриман, мы называем этим словом каждого. But Шрипад means usually саньяси. Но Шрипад обычно саньяси. And Шрила means all, very high level. Like we translate His Divine Grace. Мы переводим это его божественная милость, Шрила. Окей, я вас камерада папушка. Второго папушку спрашиваю. С того края. Шрипад Арси Мадхар Мадхепатта Кохари. Шрипад Арси Мадхар Мадхепатта Кохари. Шри значит Лакшми. Оригинал Лакшми Дасримати Радхарани. Означает Лакшми Шримати Радхарани. Если кто-то принял Шримати Радхарани, Гопи Кришнас лотос фит. То он может взять нас к лотосам стопам Кришны. И Шри, you know, everywhere you are Шри. Отсюда meaning is Шри означает красота. Шри означает любовь, влечение. Шри означает Айшвария, величие. Шри Шримати Радхарани. Meaning is the source of meaning is the meaning of the Шри. Столько разных значений слова Шри. When somebody is the highest person, highest then you can give this respect to this person. This is Шри Ла, Шри Пад.
Srimad. Поэтому Шри, употребление этого слова зависит от разных причин, почему мы указываем это слово с каким-то именем. Теперь еще одного папушку хочу спросить. Папочка means actually father. Дядюшка means дядюшка, моя чача. Дядюшка. When gopis singing gopi gita. Когда гопи пели гопи гиту. So this left wing gopi is right wing gopi. Здесь гопи левого крыла и правого крыла. The Shrimad, the left wing gopis, they sang all. Shrimad. Что касается Shrimad, гопи левого крыла. Тапакетамрита. Shrimad Atita. So left wing gopis are saying that all those who are spreading the moods, your harikata, распространяют настроение твоих харикатхи, представление о тебе, они бурида, то есть they are giving auspiciousness, they are very very great personalities. No, this is right wing gopis. То есть гопи правого крыла, извините. They submissive to Krishna. Они очень покорны Кришне. But left wing gopis. Те, кто распространяет только харикатхи, великие благодетели человечества. Но гопи левого крыла. Left wing gopis, their mood is actually higher. То есть их настроение еще. They can control. Более возвышенное. Они. They can control Krishna by their mood more. Подчинять себя Кришне еще более. Right wing gopis. They think that думают, I belong to Krishna. Я принадлежу Кришне. And left wing gopis think Krishna belongs to me. Кришна принадлежит нам. То есть наша собственность. So when when left wing gopis are saying Shrimad Arjuna, they're saying that these people who are spreading harikatha, they become completely mad. Распространяют харикатху, они полностью обезумевают. By Shri. Благодаря действию Шри. They become intoxicated. Они становятся охрененными. Шри мад. And they're very, very dangerous personalities. So they come dressed in saffron. Они одеваются в шафран. Shrimad Bhagavatam under their arm. И у них Shrimad Bhagavatam под мышкой. And they say, oh, come on, come on. И они говорят, идите сюда, идите. Харикатха будет. Алтайский фестиваль. Алтайский фестиваль. No charge. Бесплатно. Living charge, but no charge for Harikatha. За проживание бесплатно, то есть не за проживание платно, но Харикатха бесплатно. You come live with us temporarily, okay? You can pay something. Придите, поживите с нами, ладно, заплатите чего-нибудь. Harikatha, no admission fee. Но за Харикатху вход бесплатный. Very dangerous. Очень опасная вещь. Анахамандари, не слушай Харикатху Дэйва Махараджа. Меня с мою слушай. Осторожно. Он говорит очень опасные вещи. Шриматкой станешь. Anyone who listens to these people, they also become mad. Все, кто слушает этих людей, обезумевают. So this is very, very dangerous. So Shripad. Shripad. Shripad means he's taking shelter of the lotus feet. Pad means lotus feet. Убежище лотосных стоп. Pad означает стопы. So Shripad means this is general honorific title for like for sannyasis, for example. Почтенным личностям такие как саньяси. But Shrimad, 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 Bhaktivedanta Swami. Shrimad, Bhaktivedanta Swami. This means they become completely mad. Означает, эти личности стали полубезумными. Они еще более опасны. Hare Krishna. Namaste. Shrimad.
Sadhu Maharaj, now I am asking my younger brother Vishnu Devas Maharaj, Sadhu Maharaj, your speech will be brief and to the point. Сейчас я прошу моих младших братьев, Сашу Махараджа, что-то добавить к этому вопросу. Сперва Вишнудайва Махараджа. Шриман? Шриман. Шриман. Все уже было сказано. Шримад обычно титул, который применяют к саньяси. Шримад means endowed with opulence, devotion. Шримад означает имеющий достояние, достоинство, имеющий преданность. When used in context of a devotee, Шри means в контексте преданных это подразумевается. Тот, кто наделен бхакти. And when used in context of Bhagavan, it means endowed with six opulences. В контексте Бхагавана это указывает на наличие шести достояний. Айшварья самаграсы вирьяса сашрия гана вайрагья ушьяма шаннама лавитингана. Сказано в этом стихе, то есть вся слава, все и так далее, шесть достояний. But especially Shri means beauty. Но в особенности Шри означает красота. Six, Krishna has six qualities. Krishna has шесть качеств, среди них the Shri is the Angi Guna. Shri это Angi Guna, то есть it's the most important quality of Krishna. Важнейшее качество. So he is the most beautiful. Поэтому он самый прекрасный. So when the word Shri has many meanings, but especially Shri также обладает много значений, в особенности это красота. Krishna is beautiful. Guru is also beautiful. Krishna прекрасен, Guru также прекрасен. Krishna is beautiful and Guru is прекрасен. And Guru is beautiful because there is devotion. Прекрасен, поскольку в его сердце живет преданность. And if one is endowed with devotion, he is Shri Yukta. Наделен преданностью, это Shri Yukta. So doesn't matter whether you are very beautiful or not. If you have tilak and you are cutting flowers. Поэтому не важно физически вы прекрасны или нет, если у вас тилак и кантимала. And you are chanting Diksha mantras and Harinama. Повторяете Диксха мантру Харинама. You will attract everyone. Вы привлекательны для всех. But if you are not chanting Harinama. Если вы не повторяете Харинама. You may be even Marlin Mandro, you will not be attract anyone. То есть вы можете быть прекрасны, как Мурлин Мурло, и все равно не будете красивыми. Либо все было уже сказано на самом деле. Давайте я просто повторю. Шрипад, Шри – это изначальное качество Кришны, красота, прежде всего. Также Шри указывает в контексте Бхагавана, указывает на достояние, его шесть достоинств. То есть, вы помните, это вся красота, так? Вся слава и все богатство или сила. Вот, и два качества, которые внешние, это знание и отречение. То есть, это шесть его достояний. Вот, и что касается преданного, это указывает на его преданность, то есть, насколько он близок к Кришне. Вот, но близок к Кришне преданный может быть по-разному. То есть, он может... Шри-пад – это общее обращение. Вот, к саньяси, к почтенной личности, к старшему преданному, который посвятил всю свою жизнь служению. Вот. Но что касается Махабхагавата Вайшнава, Шри-Шримат – это высшее, что мы можем сказать. Мы указываем на Гуру Парампару, на каждого из ачарьев Гуру Парампары, на каждого гуру, как Шри-Шримат означает Махабхагавата Вайшнава, который полностью стал мада, то есть безумцем, полностью он стал духовным безумцем. Он безумен от према, которую дарует всех, всем и каждому, поэтому его харикатха весьма опасна. И шриманна – это общее обращение ко всем преданным, но в то же время в определенных случаях этот термин используется, этот титул используется для обращения к самому выдающемуся, к Шриману Махапрабху, мы говорим Шриман Махапрабху и так далее. То есть это тоже Мараджа, Шриман, actually, I repeated what was said, but about Шриман, I just added one thing and I want confirmation. So Шриман, so third term, fourth term, is usually pertain to any devotee, but also we can we can stress the importance of the most prominent devotee. So we say Шриман Махапрабху sometimes. Not Шриман, Шримон. Шримон. Шримон Махапрабху. So it also sometimes equal to Шри Шримат, isn't it? But Шриман we can say general. Это правильно. Значит, иногда мы можем говорить Шриман
просто о преданных. Шриман, да. Sorry, we don't have much. Но в то же время Шриман Махапрабху иногда может относиться, то есть этот термин может относиться к высшему из преданных, то есть Шриман может равняться Шри, Шримат, как в случае Шримон, Шримон, Махапрабху, Шримон Махапрабху. Можно вопрос? So, here part... Let me finish this topic. Why? But this is for the topic. Дай мне закончить тему, но это на тему. Because everyone... Потому что все... Большинство считает, что Шрипат указывает на саньяси. Махапрабху указывал Нитянанда. То есть называл Нитянанда Прабху Шрипат. So I want to... Шрипат Браджанар Прабху. So many. You want to speak something with the Bodhi Prabhu about this question? Что-то на эту тему хотел добавить? Вопрос. So, you have heard from so many devotees difference between Шрипат and Шриман. Различие между Шрипат и Шриман. Шри means Шримат. Beauty. Шри означает красота. Шри означает бхакти. Шри means Лакшми. Означает Лакшми. Шри means Шримати Радика. Означает Шримати Радика. Because the mentioned scripture, Sarva Lakshmi Kanta Radhika Paradevata. Радика is Лакшми of Лакшми, so Радика это лучшая из Лакшми. Шри means Шримати Радика. Она высшая и поэтому ее называют Шримати Радика. Another. That what Krishna told. Еще одно то, что сказал Шри, то, что есть шесть состояний. Шри, то есть красота Кришны. And Шрипат means Шрипат his Sanskrit word. Это санскритское слово. Сриам пада падмам я праячати ити Шрипада. Who is giving the lotus feet of его объяснение в следующем. Тот, lotus feet of Bhakti Devi. Баладев Прабху serving Баладев Прабху Кришна all rasas Кришне во всех расах like Сакха Ватсалла and Даса but he is not happy. И все равно он несчастный. So Баладев Прабху by one form became himself Ananda Manjari youngest Manjari младший sister of Srimati Radhika Devi. So Nitai Ananda Manjari Deha Kripa Kari Amare Kin Kari Kariya. So Баладев Прабху became himself Ананда Манджари. And Радхика arranging meeting between Ананда Манджари and Кришна. Ананда Манджари и Кришна сама. Everywhere, left side of Кришна, Радхика is there. Повсюду, с левой стороны Кришны находится красота его красота до Шримати Радхика. When you have relation with Кришна, then someone again Кришна became Кришна. When we are being devotion, limbs of Bhaktivinoda Krishna became Govinda. Мы начинаем преданность, то есть мы начинаем нести, идти по пути преданности, то Кришна становится Говиндой. When Krishna completely captivated by Gopi, Krishna became Krishna становится Гопинатхом. And the deity of Gopinath, Radhika is not there. Left side of Gopinath, Ananda Manjari, Radhika right side. Ананда Манджари слева, Радика справа. So Ananda Manjari's position is very, very high. Положение Ананды Манджари очень-очень возвышено. Same Ananda Manjari, Баладев Прабху became Ананда Манджари. Поэтому Баладев Прабху он стал этой Ананды Манджари.
who even taken shelter of Baladev Prabhu in form of Ananda Manjari, will give us the service of Lotus Feet of Srimati Radhika. So Mahaprabhu always addressing him Sripad. Sripad not only that Sripad general title of sannyasi. We can use Sripad for anyone who can give us bhakti. Назвать Шрипад любого, кто может дать нам бхакти. And Srimad. Шримад. Srimad means. Шримад означает. Sri means bhakti, mad means added with bhakti. Бхакти, мад значит. Мад мане юкта. Наделенный бхакти. Наделенный бхакти. So, like we are telling Sriman Mahaprabhu. Так же, как мы говорим Шриман Махапрабху. In according to Sanskrit grammar, Srimad plus Mahaprabhu, Srimad according Mahaprabhu, to some condensed form of Sanskrit grammar, Savasna, this da became na according to Rula grammar. Правило сокращения санскритской грамматики. Srimad plus Mahaprabhu became Sriman Mahaprabhu. Who knows Sanskrit grammar, they can explain better. Chacha Guru was went in. Guru, please. Harinam, he can explain more. Maharaji, once again, one plus one. When this is da, it is the third syllable of ta varga. But some ruler there in sandhi, in grammar, then it can fifth syllable, started. Became na. Последнее согласно зависит от следующего в начало. Да плюс ма becomes да becomes на. Да плюс ма становится на. Шриман. Поэтому Шриман becomes Шриман. Шриман становится Шриман. Шриман маха. Шриман маха. Это называется санди, то есть соединение слов на правом санскрите. So Srimad Vishu endowed with beauty, bhakti, and radhika's mood. Bhakti, or who can give, тот, which Mahaprabhu want to give that mood, who can also donate for us, we can use Srimad for them also. So for our Guru Varga, we are using Sri Srimad for this reason. Что касается нашей Варги, мы их также называем Шримад по этой причине. Шри Шримад. Srimad, Sri Srimad, same thing, because Srimad, but what purpose Mahaprabhu incarnate in this world to give jiva soul, the beauty of Radhika's devotion, who can donate us, but then we can use Sri Srimad. Now point is clear. Итак, я думаю, это уже понятно. Так Шримад Бхагаватам, Шримад Бхагавадгита тоже правило. Как насчет того, что мат не указывает здесь на безумие? So many meanings. Мат means madness. Мат means alcohol. Только разное значение. Мат означает что-то неблагоприятное, алкоголь, плохие вещи. Мат означает корова тоже. Я им говорю, so many meaning of Srimad. Mad means so many meaning. Mad столько значений имеет. Mad также. Yes, it depends higher and how you are using that. Левой стороны и так далее. What is Hindu word for mad? В зависимости от того, как мы употребляем. Какой был вопрос? Вопрос следующий. Рупа Госвами пишет, что даже Господь Брахма не может увидеть сияние, исходящее от кончика ногтей и Шри Кришны. В то же время Махабхарат и все полубоги принимают участие в играх Кришны. Поясните, пожалуйста, это разногласие. In Krishna Deva Bhavantam Avande, Рупа Госвами writing it, я писал Адишу Видера Припрашин Джадаванака Брамаричи. But so many demigods, they're taking part in Krishna's pastimes. What's the reason? Какие полубоги принимают? Вот известно, что дед Бишма. Прабху говорит, они принимают рождение в династии Яду. В каких играх мы расспрашиваем? Ну, это известно, да, что Арджуна это воплощение, да? Дед Бишма это воплощение. Арджуна воплощение в Бхагавадгиту.
Потом Ваюдев – это Пхима, ну и так далее. Микрофон дайте, Дарма Раджа, микрофон. Микрофон. Микрофон для дядюшки. Когда Кришна слышал Васудеву, все полубоги спустились туда, и они играли на инструментах. И Кришна говорит такой комментарий. Когда Кришна слышал Васудеву, даже Шанкара не может прийти в Расалилу. И Удава, он хотел обрести только пылинку с Лотосной You know, this is Stutya Brahma, Italy, Tad Bhuri Bhagya Miha Janma Kim Atabhyam, Jad Gokula Pikathamadir Rajavi Shatam. He was out of breath, he became one stone. Женщины низкого сословия просто возвращаются с своей работы. Так и Шри Кришна So many demigods have taken the son of Krishna's lotus feet. Like you are giving example of Grandfather Bhishma. He is not an ordinary person. Он необычная личность. He is one. There are eight vasus. He is one of eight vasu. And he is one of 12 mahajan. И он также один из 12 махаджанов. So he is not ordinary person. Vaishnava told so many demigods taken birth in Yadu dynasty. It is true. But how they came? Krishna, when he came, he brought all his associates. Krishna пришел, он принес, привел The demigods they entered inside body of associates. Вошли в тела спутников Кришны. Not separately, they entered inside Krishna's associates. Они вошли в тело Кришны, они вошли в тела его спутников. Fighting and doing other job. Там они сражались и делали совершенно другое служение. Когда Кришна want to do appropriate lila from here, хотел совершать апрокат-лилу, он разыграл так, что эти все династии Яду перебили друг друга в битве. Why they are fighting? Почему они начали сражаться? Krishna wanted that demigods will go to heavenly planet. Что Кришна хотел, чтобы all associated go to на райские планеты, а спутники Кришны отправились обратно в Двараку. When they are fighting, и поэтому когда все Яду demigods полубоги вернулись на райские планеты, а спутники Кришны вернулись в Двараку. И то, что Сиддхартха рассказал, когда Кришна танцевал на расе, это правда, Вишванатха Чакуртакур, Siddharsami, Jivgoswami, all were told, they have seen only Krishna, they never seen gopis. Krishna, so, by the eyes of demigods, not possible to see the gopis, they only see that Krishna is playing group material. They only see that Krishna is playing group material, but they don't see anyone else. Yeah? Maybe I have wrong, but I have heard Я слышал или читал, что во времена, во время игры, игры Кришны во Враджу, также какие-то полубоги, полубогини могут войти в тело Гопи, да? То есть Лакшми, она управляет этим. Гопи-гананда правеспорит, Девотагана
воплощение входит в тело Гопи. Okay, now offering has been done. Сейчас просад уже предложен. And from last night, you are fasting. Вы постились со вчерашнего вечера. Поэтому вы очень-очень голодны. If I hold you, then you'll be angry. Я буду вас задерживать. You will not attend any more class in 11 o'clock or evening time. Вы больше не придете ни на 11 часов в лекцию, да, и вечером. Еще парсидарма раз в 10 часов достаточно. Hare Krishna. Hare Rama. And what? То, что Пуджапатхи шафране и говорят, слушайте Харикатху, очень опасные люди. Пуджапатхи у него черная шапочка, поэтому он не такой опасный. Поэтому можете на его лекцию идти, он просто безобидный батюшка в черной шапочке. Bonne nuit.